занимаемся непосредственно с вашей помощью, восстановлением э, поврежденных домов от э, российской агрессии. В этом доме мы производим работы в местах общего пользования. Это установка окон, э, квартирах окна, э, ремонт кровли, ремонт фасада. эмоциональное состояние людей в этом доме, оно неопределенное, можно так, наверное, сказать. У них были сомнения, что прошло наступление, и все, все становится программа, становится финансирование. С приходом окон, когда мы вызвонили всех, все были счастливы, и теперь в ожидании дальнейшей отделки и установки. В 2022 году Харьков очень сильно пострадала северная Салтовка. Можно сказать, что практически весь район был разрушен. Практически люди остались целого района без жилья. Восстановление там действительно нужно очень серьезное вплоть до того, чтобы восстанавливать именно район. Ремонтные работы финансирует Уряд Японии. Вони мають на меті забезпечити людей достойними умовами житла. Взагалі, ідея в тому, аби відновити житло до базового стандарту якості. Цей проект не лише про відновлення житла, а й про відродження безпосередньо громади. Ми залучаємо місцевого підрядника, що створює можливості заробітку для Лілії та її колег. Це є критично необхідною допомогою як для Харкова, так і для громади в ці непрості часи.